Тарашиченко, язычник. Леси Украинка, язычник. Ца. Не говори дальше никуда. И, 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 так далее. И вот Гоголь. Гоголь у меня в фильме, вот я снимаю фильм Николай Васильевич, Гоголь, Гоголя. Гоголь много молился. Но все, что он писал, все было языческое. Понимаете, это особенность э, гения украинского и вот, когда э, э, я познакомился с Катей, у меня Костя Степанков попросил сделать спектакль, весел, и Катя главную роль делала, и, э, и я познакомился ближе с Бородуковым, он сегодня садился рядом со мной, но юмор у этого человека был совершенно гениальный. И я все это, я не репетировать. Он все, что я там делал на сцене, мне комментировал на ну, Я умирал от смеха, покатывался. А что, на что происходит? А шесть, пошел. А, вот, ну и, конечно, Катя, с Катей работал, у нее прекрасные данные были, просто потрясающие. Ну, в кино дело такое, что это, оно, конечно, искусство очень жестокое. Я видел столько трагедий, судеб, разные. Может, и слава Богу, что ты жива, здоровая. Я тебя лично люблю. Ты какая потрясающая. Короче, вот а Боре почему я вела язычника? Вот я, когда на Борю смотрю, он был человек вне христианской логики. Он был язычник. Он мыслил смело. Дело все в том, что, знаете, его загнать в рамки э, вот таких, что как сегодня приходят. Неизвестно почему там эти бывшие кумянки крестятся, да смешно, просто невозможно. Он был язычник, и они всегда внутри свободные. Такой был Шевченко свободный, такой Гоголь был свободный. Леся Украин, гениальная женщина, которая вообще э, если в Европе есть две писательницы. Э, так это Лайсу Каин, как сейчас Юрас выскочил, древнегреческая писательница. О, да, сор. да, да, все. Совершенно верно. Э, то есть две гениальные женщины и две язычницы, кстати. И вот, это, вот когда я, э, э, нужно было дядьку Гоголя, который его воспитывал, кто мог воспитать Гоголя такого язычника? Только язычника, Единственный человек, который я мог пригласить это был Борис Бандуков. Потому что в нем всегда была вот эта грань, когда он не подчинялся никаким добрым религиозным, он был свободным. Об этом, кстати, Никульский сейчас говорил. Он был абсолютно свободный человек, хотя иногда это скрывал. Вот. И этот человек, конечно, как все было в Советском Союзе очень ограничено. Конечно, не надо до конца этот талант использован, это несомненно. Это гораздо человек надо больше сделать в как и многие. И я вспоминаю, мой кавычка, я учился и прогуливал урок какой-то в театральном театр, в театр, в театр, в театр в институте, и пошел посмотреть Денисенко -э фильм «Сон». Я уже думал, что я отсюда рвал кухню с Украины. Тут было, так, знаете, тут догматизм был сильнее, в Москве, в Петербурге. И сон, посмотрел, я сидел в зале, рыдал буквально. Я думаю, уже это моя управления. Это вообще потрясение в фильме сон. Как-то Денисенко так, он потом фильмы намного хуже делал, но сон у него потрясающий. фильм. именно колочук там потрясающий. Короче, вот, э, и когда я приехал на Украину, я даже не собирался, честно говоря, я художник был, под главным художником учебного театра, там, институте, так ставил спектакль. Я не собирался в режиссуру, но это окружение этих людей, Степанков, твой муж, я не знаю, они из меня сделали режиссера. Я не собир... Вот честно говоря, я всю жизнь думал, вот только художника больше не кем. Только художника. И сейчас я выставляюсь там на Западе. А вот в режиссур они мне потянули, эти талантливые люди. И я очень счастлив, что вот мне пришлось вот, вот, в такой ансамбль. Гринько, Ступка Богдана, твой муж Брундуков. Знаете, вот такие... Вот сейчас, вот, когда я смотрю и на русское искусство, и на украинское... Ау! Ау! Дети люди. Понимаете, вот немножко как человек может безумно не хватает. Почему? Вот какой-то период, это не в Европе, это то же самое, какой-то застой талантов. Вот не появляются вот такие такого уровня люди, которые вот так ярко могут играть. А что тут пошла такая-то э, телевизионная волна? Вот. И я думаю, что сейчас, когда Украина стала более свободной... Она скоро, я не сомневаюсь, войдет в Европейский Союз. Это просто дело в том, что Украина почему войдет в Европейский Союз? Я вам объясню. Потому что Европейский Союз думает не об Украине. Он думает о газовой трубе, чтобы не было в Европе жуткого кризиса. Это газовая труба, просто втянет Украину в Европу. То есть, Украина. И, да, и да. Да. И не, не Вот. Дело все в том, что когда-то Богдан Хмельницкий привел Украину, это была свободная нация, и он ее привел в крепостное право. В крепостное право. тянул ее. Зачем? Понятно. Вот, так же я думаю, что наши талантливые люди, которые вот, мы называли их фамилии, и, и один из самых талантливых людей – это твой муж, который, с которым ты помнишь, как мы сидели рядышком. Понимали друг друга с полуслова. Я счастлив, что я был с таким знакомым человеком.